Ты чего гавкаешь? А? Что? Хочешь, чтобы тебя погладили? Эля, Эля, кусочка. Тоша, Тоша. Ах, не даешь. Тоша. Видишь, нюхается. Угу. Нюхается. Так, Матвей, как дела твои? Чем занимаешься? Мясо ешь? Неужели сосисек нет, мяса ешь? Передай бабушке привет. Быстро выключи камеру. Чего? Мам, соль дай. Эля, Эля. Кобылка, на руки залезла. На руки залезла. Да, да. Вот такие. Красивые. Красивые. Эля. Красавица. Сестра делала ремонт. Сейчас покажу вам. В ванной. Здесь будет мебель стоять, здесь более дешевая плиточка такая. Ну да, еще не готова полностью, но все равно вот так вот. Мне очень нравится. Еще краники не посоединяют. Сантехника. Ну что хозяйка вот это ходит, нюхается. О, вот она вот так. Здесь подсветочка будет. А здесь мебель стоит. Раковина, что-то более будет спрятано за шкафчиком, в шкафчике. А вот он, Никитушка, пришел. Привет, больная. В гости к Эле. Ой, ты моя девочка. Привет. Все ее хотят потаскать, пощупать, погладить, она не дается. Только кусается. Ты что, видео снимаешь? Ну, вашу Элю снимаю, чтобы все посмотрели, какая у нас красотка. Видео, прям только что гавкала. Гав? А что, вы слышали, как она гавкает? Да, я ж что и пришла, думаю, гавкает, пойду сниму. А сильно слышно? или нет? Да. Что там интересно? Все стоят, смотрят на тебя. Кто такая хорошая? Кто такая хорошая? Кто такой? Элечка. Ты просто не видел, какой туда специальный процесс идет от папы. Лёд, ты чё, я тебя... Отпусти. Это ваша. Это ваша. Бля, что-то он кусается. Кто, Тоша? Ну, что-то зубы подставляются. Он всегда так делает. Да, он что делает, когда привык.